Доброе время суток. У нас сегодня новый проект. Уроки выживания в горной местности. Будем жарить мясо. Точнее, пробовать жарить мясо. Сейчас мы поищем дрова, пособираем, найдем место для кострища. Идем искать дрова. Как видите, у нас с этим пока небольшие проблемы. Южный склон, ветрено, но как бы терпимо. И вот сухие дрова. Немного, ну для начала делаем кострище. Для такого, чтобы развести костер, мы залезли вовнутрь арчи, как вы видите. И вот видите, скопление сухих веточек. Вот как раз они нам и нужны для того, чтобы разжечь костер. Чтобы разжечь костер, нужны сперва мелкие веточки, потом все крупнее и крупнее. И вот так мы получим. Итак, мы вот мелкие дровишки уже положили, наломали. Сейчас наломаем покрупнее, приготовим все и начнем разводить костер. Стержень угнил само. И вот этим мы делаем и совет. Имейте с собой хотя бы небольшой кусок ваты. Можно еще использовать, например, сухую траву или какой-нибудь лишайник, или еще что-нибудь, пух какой-нибудь. Тоже очень быстро разводить. Так, есть как. Так. Оп. Так, костер у нас горит. Видите, я уже кинул большие дрова. У нас имеется вот такая вот заготовочка. Это палка, с одной стороны острая. И вот тут небольшой кусок мяса. Надеюсь, решил одним куском зажарить. Так как давно хотел так попробовать. И вот кусок, видите. Пускай пока жарится. Ну, вы слышите сами. Запах вкусный стоит тут. Ну, думаю, сейчас попробую поесть. До сих пор шкваркает. Итак, один кусочек я съел. Очень вкусно. Снаружи такая корка немного пригорела, конечно. А внутри типа сварилась она. Единственное, что не хватает, это приправ. Но в принципе вы, наверное, поняли, да, как жарить мясо на костре. Ну а теперь мы будем кипятить чай. Итак, господа, чаю я не дождался, выпил воду, которая была. И уважаемая просьба всех, кто будет заниматься выживанием, если вы делаете костер, будьте добры, потушите его. Я его засыпал землей и закидал сверху снегом. До встречи в следующей серии. Если вам это понравится, ставьте лайки и пишите комментарии. Будем снимать то, что вы попросите.